Всем привет, меня зовут Нина Заславская. В этом выпуске мы разберем самые популярные комментарии, которые вы мне оставляете под видео. Мы решили сделать один ролик с 10 самыми интересными вопросами. Итак, первый вопрос. Как уложить пигмент на плачущем глазу? На самом деле нужно сначала разобраться, почему же этот глаз плачет. Возможно, вы не сильно натягиваете во время процедуры, и глаз моргает чисто непроизвольно, такое бывает. Либо же вы сильно перетягиваете глаз, что он открывается во время процедуры, и остается небольшая щелка. Обращайте внимание, чтобы такой щелки ни в коем случае не было, иначе глаз начинает как раз-таки слезиться во время процедуры и ходить из стороны в сторону. Очень важно правильно зафиксировать веко, очень хорошо натянуть. Я тяну вот в этом месте, прям со всей силы, на самом деле клиенту абсолютно не больно и даже спокойнее, потому что глаз зафиксирован и никуда не ходит. Также бывает слезоточивость, когда клиенту больно. Если, например, вы чересчур сильно пережимаете, либо же уже отошла анестезия, вы видите отек, в таком случае сразу же нужно наносить вторичную анестезию. Но помните, вторичную анестезию на глазки мы наносим с большой осторожностью. Можете посмотреть вот этот ролик, где я рассказываю про ожог роговицы. Чтобы такого не допустить, мы наносим анестезию прям очень аккуратно и немного. Я промакиваю анестезию вторичную, а перчатку убираю излишки и аккуратненько аппликационно наношу на веко. Второй вопрос. На каком вольтаже вы работаете? На самом деле это в первую очередь зависит от оборудования мастера и от скорости, с которой он наносит пигмент. То есть если вы работаете очень медленно наносите штрихи в кожу, то и, соответственно, ваш вольтаж будет чуть ниже обычного. Если же вы работаете очень быстро, соответственно, вольтаж больше. Ну и также, если ваша машинка высоковольтажная, длинноходная, то она работает на чуть большей мощности, даже запускается с чуть большей скоростью, чем короткоход. Короткоходы мы ставим чуть пониже скорость, например, если хотим сделать пудровую технику, на короткоходе мы ставим вольтаж, начиная от 3 вольт, и тогда только она начинает пудрить. Но если же мы хотим сделать какую-то контурную работу, например, контур на губах, волосковую технику, то на короткоходе мы поставим вольтаж где-то 5,5. Лично я длинноходом делаю только волосковую технику и ставлю вольтаж для нее от 5,5 до 5,8 вольт. Ну а все остальные зоны я делаю машинкой длинноходной, у меня Шайен Солтера. Вот на пудровую технику я ставлю где-то 4,5-5,5 в зависимости от зоны. Например, верхнюю, более пушистую, прозрачную зону я делаю прям на минимальном вольтаже 4,5, а нижнюю, более плотную зону на бровях я чуть увеличиваю скорость и ставлю 5,5 примерно. Третий вопрос. Какие чаще всего иглы вы используете в работе? На самом деле чаще всего, да вообще всегда я использую в работе единичку, потому что единичка легче входит в кожу, она менее травматичная, не надо прикладывать очень много усилий, чтобы уложить пигмент. Как это нужно делать, если вы используете иглы большей конфигурации, например, там 3, 5, либо 7, там сопротивление от кожи больше и нужно сильнее нажимать, то есть процедура может получиться более травматичнее, и на самом деле, если сравнивать, нисколько и не быстрее по времени, поэтому я всегда использую единичку, и чаще всего я использую заточку RL-LT, это острая заточка, но имейте в виду, если у вас пришел человек с очень чувствительной кожей, например, вот на пудровых бровях бывает такая тонкая, сухая кожа, либо же возрастная, либо склонная к покраснениям. Но если вы видите в работе, что кожа, например, чувствительная, краснеет, начинает выделяться сукровица, то вы можете поменять иголочку на среднюю заточку, она уже не такая острая, не такая травматичная. Средняя заточка – это RL-MT. Диаметр иглы самый популярный – это 0,30 мм. Его можно использовать везде, и на волосковую технику, на контуры, и на прокрасы. Но если вы хотите расширить свой ассортимент, так сказать, игл, можно начать с 0,25 иголочки. Ее я чаще всего использую на волосковую технику, чтобы линия получалась более тонкая. 0,30 я использую, опять же, как стандартную иглу, она абсолютно на все подходит. Если нет другой иглы,
в запасе, можно спокойно ее брать на любые зоны. Но если вы хотите сделать более выраженные пиксели, можно взять, например, чуть побольше диаметр, 0,35, и тогда пудра на бровях будет прям такая отчетливая, потому что чем больше диаметр иглы, тем больше пигмента остается в коже. То есть точечка получается более выраженная, ну и, соответственно, процедура у вас выполняется быстрее. Четвертый вопрос. Какой лучший метод удаления выбрать и как ухаживать за зоной удаления? На самом деле в идеале иметь два метода удаления всегда в студии, это ремувер и лазер, потому что они действуют совершенно по-разному, и у каждого метода есть определенные особенности. Например, если клиент пришел с какими-то такими рыжими, белесыми бровями, ну, не серыми, там, не темными, тогда лучше подойдет удаление ремувером, потому что такой цвет говорит о том, что при процедуре был использован оксид титана, белила, и, скорее всего, после лазерного удаления они мигрировали именно в такой цвет, потому что именно лазер меняет цвет на противоположный, инверсирует цвет при нагревании лазерным лучом. Поэтому, когда вы видите такой цвет, обязательно переходите на ремувер, потому что лазер, к сожалению, не видит оксид титана, белила. А ремувер прекрасно справляется с такими оттенками цветов и удаляет вообще все без разбора, не изменяя при этом оттенок. То есть у вас просто светлеет эта зона и сходит на нет. Но это не значит, что ремувер подходит для абсолютно всего. Например, если пришел клиент с какими-то очень плотными, яркими, серыми бровями или вот, с подобными оттенками, лучше использовать лазерное удаление, потому что все-таки лазерное удаление, если сравнить с ремувером, оно более эффективно и выводит пигмент быстрее. Причем благодаря инверсии цвета можно даже произвести цветокоррекцию. Допустим, если к вам пришла клиентка с адекватной формой и, в общем-то, брови ее устраивают, но просто цвет стал какой-то серенький, можно даже провести цветокоррекцию, прострелять лазером чуть на большем расстоянии, цвет немножко изменится на противоположный, то есть серые брови станут более коричневыми, и клиент может себе позволить ходить еще какое-то время с такими бровями. Если сравнить, опять же, два метода, при удалении лазером лазерный луч проникает под кожу, не повреждая поверхность, опять же, если вы работаете с правильной мощностью, а то я видела такие случаи, что там просто простреливали все брови в кровь. Такого не должно быть, конечно. Кожа не должна лопаться и повреждаться при лазерном удалении. И при лазерном удалении, так как нет повреждений, не нужно обрабатывать уже кожу ни хлоргексидином, ни мироместином, а просто мы используем заживляющую мазь. Точно такая же мазь, как после перманента, я выдаю вот такие витамин А и Д, либо аналоги бепантен, депантенол, мазь-спасатель, все, что подходит от ожогов. Мы наносим мазь 2 раза в день до полного схода корочек. Корочки там абсолютно незаметные и небольшие, так как кожа не повреждена. Где-то 4-5 дней по 2 раза в день смазываем бровки и спокойно ходим месяц до следующей процедуры удаления. Также после лазерного удаления очень важно стараться не загорать 2 недели, потому что есть риск появления пигментации, как и после любого, в общем-то, лазерного воздействия. После удаления ремувером такие значимые повреждения на коже, потому что ремувер вносится в кожу точно так же, как пигмент при перманентном макияже, но чуть глубже, то есть там прям сукровица так хорошенько выделяется во время процедуры, поэтому обязательно нужно первый день обрабатывать хлоргексидином либо мироместином и использовать ту же самую мазь, как и при лазерном удалении на протяжении 4-5 дней. При ремувере корочки будут, конечно, чуть больше. И также следующую процедуру можно проводить только через месяц, не меньше, потому что в течение месяца у нас происходит регенерация кожи. Не ведитесь на поводу у клиентов, которые просят: ой, давай быстрее, мне удали, я не могу ждать, потому что есть риски появления шрамирования в этой зоне. Обязательно нужно дать время коже восстановиться. Итак, 5-й вопрос. Можно ли исправить форму татуажа сразу после процедуры, если, например, клиент недоволен шириной? Можно ли исправить это с помощью ремувера? И мой ответ – да. Кстати, ремувер очень классно работает прям сразу после процедуры. Если вы видите, что где-то чуть-чуть накосячили, либо что-то пошло не так, либо, опять же, клиент недоволен шириной, вы можете прям пройтись по свежему татуажу ремувером, и этот кусочек не приживется. 6-й вопрос. Как удалять татуаж на веках? И на самом деле вот именно с век татуаж быстрее всего и уходит, потому что здесь меньше подкожной жировой клетчатки, кожа тоненькая и пигмент лежит чуть выше.
и в 2 раза, наверное, быстрее пигмент уходит, и я советую удалять перманент с глаз именно лазером, потому что там, как правило, используется черный пигмент, либо там темно-коричневый, и именно лазер такие цвета удаляет лучше всего. Если вы выберете ремувер, конечно, им тоже можно, но пигмент будет гораздо дольше у вас выходить из кожи, потребуется больше удалений. Но для лазерного удаления, чтобы все проходило комфортно и безопасно, нужно использовать специальные шильды из медицинского сплава. Там, кстати, есть разные размеры, но лучше брать там какой-то стандартный. И, соответственно, аккуратненько вы заносите эту шильду под веко, сначала нижнее веко, потом верхнее, закрывается глаз и спокойно проводите процедуру. Конечно, имейте в виду, что на веках более чувствительная кожа, и у клиентки может быть отек либо к вечеру, либо на следующий день, поэтому можете ей посоветовать выпить перед сном любой антигистаминный препарат. 7-й вопрос. Можно ли использовать для глаз пигменты для бровей? И мой ответ, конечно же, да, потому что для бровей, как правило, используются коричневые оттенки. Я вообще не люблю чисто черный цвет, потому что если разложить черный цвет по градации, самая светлая градация черного это будет синий. Поэтому у нас и уходят все черные стрелки со временем в синий цвет, потому что основа все-таки у черного синяя. Но если ваш клиент настаивает на черных гламурных стрелочках, то в черный пигмент капайте обязательно оранжевый корректор, чтобы он был такой черно-коричневый, не чисто черный. И тогда вы предотвратите появление синевы в дальнейшем. Коричневые пигменты используются на желтой либо на красноватой основе. Их чаще всего используют как подложку, либо же для растушевки красивых теней, и коричневые тени именно очень круто смотрятся. Вот сейчас я в работе как делаю? Сначала все коричневым прорабатываю, межресничку коричневым, уголочек, саму стрелочку, растушевку. Кстати, для растушевки использую 2 оттенка на более красноватой основе, темный коричневый, это самый такой основной цвет, и самый светлый цвет из бровной палитры на желтой основе для кончика стрелочки. Он придает такой золотистый окрас, очень красивый перелив вашим векам. А только потом на коричневую подложку я уже укладываю черный цвет. И вот тогда вы уже можете использовать черный цвет без корректора, потому что вы уже перестраховали себя, используя коричневую подложку. 8-й вопрос. Для чего анестезию закрывают пищевой пленкой? Но на самом деле все просто. Пищевой пленкой мы закрываем, чтобы создать паровой эффект и чтобы усилить действие анестезии. Если вы просто нанесете предварительно анестезию кремушек без пленки, то нужно будет дольше клиенту лежать, в районе 40 минут, чтобы она подействовала. А, как правило, у нас клиент лежит перед процедурой минут 15-20, поэтому мы используем пленочку. Но когда вы уже сделаете первый проход и повредите кожу, нанесете вторичную анестезию, пленочка уже не нужна, потому что у вас есть уже точки прокола, с помощью которых и анестезия попадает внутрь и полностью обезболивает. Но вторичную анестезию можно наносить только на поврежденную кожу, потому что без проколов она просто не подействует. Поэтому обязательно у нас такая этапность. Сначала крем, который обезболивает только на поверхности, не сильно хорошо он обезболивает, нужно это понимать. И клиенту тоже объяснять. Мы первый проход делаем только для того, чтобы закрепить кожу и слегка повредить поверхность, опять же, кожи, чтобы нанести уже вторичную анестезию. Она подействовала, и потом вы спокойно могли бы прокрашивать. 9-й вопрос. Под каким углом нужно держать машинку при работе? На самом деле, в идеале вы держите машинку всегда 90 градусов относительно кожи. Это очень актуально при работе на пудровых бровях, потому что если вы будете делать наклон, то у вас уже будет не такой выраженный пиксель. Он будет выражен, но он будет немножко смазанный. Будет похож не на точку, а больше на запятую. Поэтому, чтобы у вас была четкая, красивая, ровная точка, нужно обязательно выдерживать угол 90 градусов. Когда вы работаете на уголочках, соответственно, визуально угол немножко меняется, но относительно кожи он также сохраняется 90 градусов. На остальных зонах, чтобы добиться красивой пудры, вот когда вы делаете растушевку, всегда придерживайтесь этого направления. Но бывает такое, например, при прокрасе межресничного пространства, либо контура, либо волосочка, бывает сложная кожа, либо пигмент не ложится, вот тогда вы можете немножко изменить угол наклона до 45 градусов, и тогда пигмент будет быстрее заходить в кожу. 10-й вопрос. Если при камуфляже шрама вы не попали в цвет, как исправить эту ошибку?
Но на самом деле лучше всего удалить, когда они попали в цвет, потому что оксид титана, ну точнее белила, да, это такая достаточно сложная тема, которая не удаляется лазером, выводится только ремувер, поэтому если вы прям перетемнили, например, сделали темнее кожи, обязательно нужно высветлить ремувером, потому что чем больше у вас слоев этого оксида титана, а имейте в виду, он из кожи вообще не вымывается, так и накопляется там, тем у вас глубже уходит в кожу этот оксид титана, и может произойти какая-то инверсия цвета, то есть цвет будет еще меняться, поэтому лучше сразу попрощаться с этой проблемой, осветлить, удалить и сделать заново, подобрать цвет как тональное средство.